Добрый день. Сегодня специалисты компании «Партия тепла» приступают к монтажу очень нового камина. Здесь будет использована стальная топка с угловым стеклом. Топка будет создавать этот угол вдоль вот этой стены. Слева будет поставлена ниша для хранения дров и каминной принадлежности. В данном случае заказчик дома это купил, то есть никаких ответов по ходу строительства он дать, соответственно, не может, ни расположение балок, не знает, ни систему перекрытия толщины, какой пирог сделал и так далее. Поэтому все будем скрывать потихоньку, то есть будем делать небольшие отверстия, прощупывать несущие балки. То же самое на втором этаже со стабильной системой будем делать. Ну, немножко придется повозиться, но в целом особой сложности с этим нет. Дом прекрасный, то есть в крайнем случае будем что-то решать, разрежем, прибьем, не проблема. Вот, собственно, все материалы, которые будут использоваться для монтажа. В соседней комнате стоит дымоходная система. Домик не очень большой, поэтому места для хранения не очень много. На втором этаже дымоход также будет зашиваться в короб канализационный. И вот в каминной топке будет смонтирована система разводки воздуха на две комнаты спальных на втором этаже. Ну и, соответственно, сюда будет горячий воздух. Вокруг топки будет смонтирован термоизоляционный короб с применением антистойкого гипсокартона и базальтового утеплителя с фольгированной окружающей поверхностью. То есть будет полная термоизоляционная камера, в которой будет, соответственно, концентрироваться горячий воздух, и все полезное тепло кондиционных потоков будет передаваться в помещение, соответственно. Ну, в общем, все, будем начинать. Будем делать, будем по ходу рассказывать. Спасибо за внимание, обращайтесь в компанию «Партия тепла». Добрый день. Вот мы поднялись на второй этаж. Здесь монтирован дымоход и выведены патрубки для подключения воздуховодных каналов. Здесь их выведено два. Таким образом, один пойдет в эту комнату и один, там сделано отверстие в стене, пойдет через стену в спальню, которая за нами. Можно, в принципе, было и здесь просто тройник поставить и разбросать. Но если есть возможность, стараемся так не делать, чтобы опять-таки шумоизоляцию между помещениями не нарушать. Что можно сказать по этому дымоходу? Вот здесь стоит труба короче, чем стандартный метр. Это сделано для чего? Сделано для того, чтобы избежать попадания вот этого стыка в толщу перекрытия. То есть у нас получается нестандартного двери эта труба на 88 сантиметров. Сделано именно для того, чтобы вот этот вот стык опустить ниже, но при этом, чтобы через кровную труба прошла целая, без соединений. Здесь большой угол кровли, и поэтому, когда мы смотрим в горизонте, то есть это отверстие, у нас достаточно, получается, большой кусок трубы должен торчать, находиться именно вот в этом перекрытии. Поэтому по максимуму подняли, насколько можно, и там все у нас замечательно вышло. Ну, пока, в общем, все. Завтра, наверное, будем зашивать это все в короб, который тоже будет активироваться, и на этом закончим. Спасибо. Добрый день. Сегодня специалистами компании «Партия тепла» завершен монтаж очередного камина. Я, в принципе, в процессе рассказывал на некоторых узловых моментах. Ну, собственно, вот мы его доделали до конца. Этот камин будет
штукатурится силами заказчика, поэтому оставлю небольшой зазорчик для того, чтобы толщина фракции поместилась. Здесь сформирована ниша для хранения дров и принадлежности. Соответственно, сделано отверстие для выхода воздуха горячего и духовода сделаны. На втором этаже дымоход также зашит в пол, не пойдем показывать, не будет такая, тоже стол. Вот. И на этом камине у нас задвижка, которая позволяет перекрывать потоки горячего воздуха на второй этаж. Собственно, все. Будем делать дальше, будем рассказывать дальше. Обращайтесь в компанию «Партия тепла».